как Биби помог трактору гусеницу найти. Трактор – главная машина на строительстве дороги. На него навешивают разное оборудование, и он превращается в бульдозер или экскаватор, погрузчик или буровую установку. Гусеничный трактор ездит медленнее колесного, но он мощнее и проедет там, где колесный застрянет. Но даже гусеничному трактору иногда приходится туго. Если ему не помочь выбраться из болота, то он увязнет окончательно. Срочно нужна помощь. Немедленно звоним в мастерскую Биби. В хорошей мастерской Биби машины, как всегда, чисты. Ремонт, покраска, красота. Биби поможет всем всегда. Мастерская для машин. И ремонт здесь, и бензин. И машины вновь в порядке. Устранили неполадки. Я все понял. Ситуация срочная. Выезжаю. Заодно испытаю свой ремонтный мастер-вездеход. Хо-хо! Привет, дружище! Держись, мы тебя вытащим. Как это случилось? Трактор рассказал Биби, как корчевал пень. Слишком нажал на газ, гусеница слетела и утонула в грязи. Ай-яй-яй! Если он застрянет в этой луже, придется делать серьезный ремонт. А без гусеницы он не может выехать. Да, дружок, тебе досталось. Пень оказался слишком упрямым. Давай-ка отыщем твою гусеницу с помощью металлоискателя. У-у! Ура! Нашли! Сейчас вытащим. Упс! Похоже, сломан металлический стержень, который скрепляет звенья гусеницы. Надо подобрать замену. Как вам такой вариант? Не ржавеет. Ну, это несерьезно. Нет, спасибо. А такое крепление? Может, еще и бантик завяжем? Нет. Хорошо. А этот предмет подойдет? Этот стержень нам и нужен. Ставим его на место. Хо-хо! Теперь можешь завести двигатель и попробовать выехать из лужи. Ну? Давай, давай! Стоп! Глуши мотор! Так мы обе гусеницы потеряем. Нужно установить лебедку, трос на катушке и закрепить конец троса за мой мастер-вездеход. Трос будет наматываться на катушку лебедки, и ты сам себя вытащишь из болота. Сейчас нам нужно выбрать лебедку из всего оборудования. Вот это оборудование вполне подойдет. Да, если вычерпывать воду из болота. Но я за другой способ. А эта штука случайно не лебедка? Нет, это бур. Им сверлят скважины. Ну вот, наконец-то то, что нужно. Ставим лебедку и вперед. Здорово получается! Ура! Мы победили! Теперь тебе нужен техосмотр. Побудь ты в болоте подольше, не обойтись без ремонта. На таких сложных участках лучше работать в паре. Друг выручит, а работа пойдет веселей. А нам с мастер-вездеходом пора. Нас уже ждут в мастерской. Пока! Биби и его мастер-вездеход нашли гусеницу, и трактор выбрался из болота. Теперь он работает вместе с другом, и им ничего не угрожает.
А если вдруг случится беда, есть Биби и его мастер-вездеход. Спасибо тебе, Биби!